Были сообщения о воздушной тревоге в Севастополе, и опять-таки не один раз... Четыре штуки прямо над головой пролетели. После этого началось возгорание на подстанции. Трамп сказал, что Украина может вернуть землю. Ну, попробуйте. Де факто Трамп подписал Украине смертный приговор. Все, больше никакого прекращения огня эти разговоры ушли, и никто от нас этого не требует. Друзі, мене звати Олена Курбанова і я надзвичайно рада вас вітати в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про віддати страждання середньостатистичного росіянина і, звісно, СВОшника. Подивимося на головні вкиди і на всю пропаганду, яка денно і ношно тільки робить що. Думає про нас і працює проти нас. Не забувайте, друзі, що маємо всі разом захищатися. Не забувайте, що ми завжди покладаємо великі надії. і Сподівання на вашу активну співучасть під час наших ефірів. Тож лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, Коментуйте почути побачене і звісно, давайте разом бити нашого ворога. Хоча деяких таки хочеться сказати, господи, лежачих не б'ють. там конкретно горит короче три штуки прямо над головой пролетели не успел снять угу. боже мама кошмар кошмар лучше с балкона уйду С 19.00 до 23.00 по Москве дежурные средства ПВО уничтожили и перехватили 19 украинских беспилотников на территории Белгородской, Курской, Ростовской, областей Республики Крым и над экваторией Черного моря. Поселок Красная Яруга, или Яруга, простите, сейчас ударение не проверял, временно остался без света. Также были проблемы с водоснабжением. Власти региона обеспечили, дали поручение организовать подвоз воды к утру уже. Еще были сообщения о серии взрывов над Таганрогом. И были уточнение. Да, вот. В Ростовской э, области силы ПВО отражали атаку бесплотников в Таганроге, а также в Мясниковском, Миллеровском, Куйбышевском, Шолоховском, Тарасовском и Верхнедонском районах. Об этом сообщил губернатор региора, э, региона Юрий Слюсарь. В станице Басковской Шолоховского района загорелся частный дом, на место выехали дежурно-спасательные службы. Информация об страдавших уточняется. А, еще были сообщения о воздушной тревоге в Севастополе и опять-таки не один раз э, про Саратов. Я, кажется, уже говорил, да, что закрывали аэропорт. А это значит, что мы должны идти по лестнице эскалации. Трамп дал добро, если угодно, на то, что если Европейский Союз хочет, идите. Но он не сказал, что Америка будет в этом участвовать. Хотя он сказал насчет НАТО, с помощью НАТО. То есть Трамп признал, что воюет не Украина, а что воюет НАТО на территории Украины. После чего Рубио сказал, что могут поставить военную технику наступательного типа. Трамп сказал, что Украина может вернуть землю. Ну, попробуйте. Де-факто Трамп подписал Украине смертный приговор. Все, больше никакого прекращения огня эти разговоры ушли, и никто от нас этого не требует. И Трамп услышал, что это не Путин хочет продолжать боевые действия, а это Зеленский на этом настаивает, и очевидно, что Зеленский демонстрировал некие планы наступления. Трамп не обладает объективной информацией, судя по всему, о том, что происходит на поле боя, и доверяет тому, что говорит Зеленский. Но наша задача не бороться за внимание Трампа, а решать задачи, поставленные нашим верховным главнокомандующим, которые никто не отменял. Денацификация, демилитаризация и обеспечение требований декабря 2021 года. Можем ли мы решить эти задачи с теми темпами продвижения, с тем типом вооружений, которые мы используем, и с тем количеством должен ответить Генеральный штаб? Очевидно, что все планы, которые есть, накладываются еще также на факторы погодные. Осталось буквально несколько недель до резкого ухудшения погоды в зоне боевых действий, когда все развезет. Поэтому к этому моменту надо будет зацепиться за какие-то крупные агломерации, когда них дойти. Используя тот тип вооружения, который есть, или резко повысив градус эскалации. Я еще раз повторю, что не должно быть ни малейших иллюзий. Рано или поздно Европа, увидев, что от нас нет ответа, будет хамить и втягиваться. Поэтому я абсолютно согласен с Сергеем Александровичем Карагановым о необходимости нанесения удара по европейским элитам и по их представлению о себе. Трошки невнятно, не чітко, без експресії і задору, але Путін каже на лінії зіткнення, тобто на фронті в Україні знаходиться 700 тисяч російських злочинців, і серед них каже Путін: треба обирати нову майбутню еліту Росії. Слухайте, ну я давно говорила, що я туплю, наприклад, за Кнібала. Він особисто мій улюбленець рівно з тих пір, як ми дізналися, що він йде. На фронт. Та й в цілому всі вагнери, хто вижив і досі воює у складі російської армії, так чи інакше в них в кожного дивовижна біографія: гвалтівники, вбивці. Ті, хто знущається, треба якраз їх і робити цією новою елітою. 700 тисяч вибрати, каже Путін, є із кого на керівні посади. Дивовижно. З одного боку, є із кого вибрати із СВОшників. Але из россиян обирати на СВО не было кого. Саме тому поэтому покидьки по всей Российской Федерации избирали. Мы должны искать, находить и выдвигать людей, которые ничего не боятся в служении Родине и пошли на то, чтобы рисковать своим здоровьем, жизнью рисковать. И таких людей нужно выдвигать на руководящие посты. Это вот будет наша смена. Вот об этом мы должны подумать. Вот. Поэтому и среди них... Это у нас же, понимаете, на линии боевого соприкосновения свыше 700 тысяч человек находится. Поэтому, поэтому среди, среди этих людей надо выбирать. надо выбирать тех, которые хотят и склонны именно к такому виду деятельности. Вот какое бы решение Государственная Дума не принимала, в какой бы сфере деятельности не принимались законы, Я вас прошу всегда думать о как як отразится на жизни сім'ї з дітьми. А пам'ятаєте, як воєнний злочинець Путін неодноразово говорив про те, що СВОшники це нова еліта, що саме вони мають керувати Російською Федерацією і їм і передадуть всю повноту влади. Їм має належати країна, і вони мають говорити, як ця країна має жити. Здається, що деякі СВОшники, які це почули, сприйняли це як істину в останній інстанції і почали це реалізовувати. Якийсь СВОшник прийшов в автосалон. Там йому щось не сподобалося в буквальному сенсі на побутовому рівні, через що СВОшник, герой, Защитник, почав вимагати до себе повагу. почав розпитувати про те, а навіщо взагалі довкола розвісили якісь там. Плакати, що там відбувається в тому салоні? За що воював, за що таке ставлення, і не тільки. Ну, по-перше, ясно, СВОшник повернувся зі своїм ПТСР. Але з іншого боку, очевидно, що ті, хто були на фронтах, були біля фронтів, роблять вигляд, що вони фронтовики, вони тепер будуть вимагати до себе поваги і особливого ставлення. В буквальному сенсі на кожному кроці, тож я б дуже хотіла побачити, як вони почнуть пересікатися, наприклад, із чиновниками, і саме в них питати: то за що ж вони воювали? Совете, Это Это хорошо. А зачем тогда эти плакаты вешают? Мы своих не бросали. Ну, Мы да. своих обманываем. Чувствуйте. Да. И все, деньги себе. Да. Чувствуйте политически. Вот так как вот. Как бы за что я воевал? Он за, за за нас зачем воюет. За вас воевал, что получается, чтобы вы обманывали его что ли? Конечно, ну так видать. Так и есть. Пожалуйста, специалисты многозетные, понимаете? У меня в лучах настолько. Надо кормить. Два раза раза. Люблю таке, люблю, коли в Росії благословляють внутрішнє знущання, побиття і навіть вбивство. Бо в чому ми з вами зацікавлені, будьмо відверті. В тому, щоб поголів'я росіян скорочувалось, а от якими методами і способами нами з вами має бути абсолютно наплювати. Тож, як кажуть, в російській православній церкві в РПЦ Побої в сім'ї це від Бога. От я прямо бачу. Він просто бідний, точніше, його євангелісти не встигли внести правки в офіційні документи церкви. Не записали це в жодної Євангелії. Це з'явилося в Біблії серед заповідей, десь в серединці відлупцю дружину свою. В РПЦ заявили, що захист від домашнього насильства він в принципі вбуває традиційну сім'ю. Ну тобто, коли чоловік не б'є дружину. А може, і дружина чоловіка, хто його знає, то це вже не рахується традиційною родиною. Голова Руху, православний батьківський комітет, священник із Удмуртії, регулярно виступає проти ухвалення закону про домашні насилля. До речі, в Росії з цим величезна проблема, тому що там декриміналізоване законодавство. Тобто, фактично, за побиття дружини в Росії справді нічого не світить. Цей Удмурський священник вважає, що будь-яке законодавство це вторгнення між дружиною та чоловіком. Цікаво. А коли чоловік вбиває дружину, це все ще продовження традиційної сім'ї, і не дай Боже, участковий влізе. І ми в них бачимо, що мужчина, в принципі, опасне существо, а ці, в принципі, опасне, а значить опасна сім'я. там, где находится мужчина, опасно общество, где находится мужчина, mm -hmm. давайте отмечать, отменять фактически презумпцию невиновности в отношении мужчин, потому что они не могут управлять собой, они потенциальные агрессоры, абьюзеры, значит, они насильники, соответственно, давайте защищать всех и, и не ждать, пока они что-то там совершат, а, а даже принимать меры, так скажем, превентивного характера, зная, что там, где мужчина, там, в принципе, существует опасность. Исходя из такого подхода, продвигаемого под, защитой, под эгидой, скажем так, эмблемой защиты слабых и беззащитных женщин и детей, и рождаются вот эти конструкты с ювенальной юстицией с законодательством о профилактике семейно-бытового насилия. Все это делается, ну, как говорится, с благими какими-то пожеланиями. Давайте защитим несчастных, униженных, обездоленных, угнетенных, убиваемых, обижаемых. Вот. Но за этими благими пожеланиями мы, как правило, видим один и тот же результат. Разрушение семей. Уменьшение количества браков, увеличение количества разводов, значит, уменьшение деторождаемости, размывание национально-культурных идентичностей, гражданской идентичности и в целом разрушение общества, атомизацию семьи, атомизацию общества. Все те многочисленные проблемы, которые мы на сегодня наблюдаем, как связанными с институтом семьи, так и связанными с демографией в отдельных национальных системах, в том числе и в нашей стране. И на этом, друзья, у меня все. А я, звісно ж, закликаю і кожного лише нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф для того, аби не пропустити наші розважальні влоги, і для того, аби не пропустити наші серйозні стріми. Підтримуйте нас і коментарем. І пам'ятайте, що ви фінансово можете підтримати незалежну журналістику. Все, що потрібно, це скористатися реквізитами, які ми лишаємо в описі до цього. відео. відео. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Лайф. Вся інформація на головній На нашого нашего канала. Бережите себя, бережите Украину. До встречи!